Печка топится. Сразу стало потеплее. Потеплее стало. Ну, не сильно. От нее сначала как от камина. Ну, вот тут только тепло идет. Можно бы вон закрывать заслонкой. Заслонка хоть и старая, но вот сюда ставят. Но если не ставить, немножко тепло отсюда будет идти. Но вот когда закрою, но топится, я ее топить буду несколько часов. Потом закрою, и будет тепленько у нас.